Так как я у меня есть маленькая онука, я бабуся, то, конечно, я бы бажала восстановления, в первую очередь, это дитячі садочки, это школы, дитяча лекарня. Я понимаю так, что надо сначала жилье людям, чтобы было людям, куда возвратиться. Потом, значит, нужны садики. Если возвратиться молодежь с детьми, им надо где-то этот самый оставлять детей, уходить на работу. Это я считаю, это первоочередное. Вот. Ну, заводы, понятно, что заводы какой-то, допустим, давно-то. Ну я говорю, что заводы стекольные, допустим, так как по всей Украине нет стекла, все везде разрушено. Как раз бы наш город мог бы подняться, если бы сделали стекольное автостекло, заводы работали. Б. Вот. Ну, это, я считаю, это первоочередное. Экомарки, ты здание ЖД вокзала. В нашем городе объекты социальной инфраструктуры, такие как, допустим, железнодорожный вокзал, магазин, Полностью разрушен. детсадики по городу, школы. Практически все. Частично или полностью разрушены. Ну, в первую, в первую очередь, школы, садики. Магазины, автовокзал, ЖТ-вокзал. Школы. Дитсадки, щоб дітки в нас тут не виїжджали з горля, а повернулися додому, бо вони з плачем поїхали з міста Костянтинівки і батьки з ними. Ну, в першу чергу школи, дітські сади, шоде вокзал, автовокзал. Базар. В принципі, ринок теж потребує відновлення. Садики, школи, вокзал. магазины. Я считаю, что потребуют навчальні заклады, больни, больные, ЖД вокзал, ну, а також много объектов инфраструктуры. ЖД вокзал, рынки, магазины, будинки. Ну, я так думаю, для начала, наверное, железнодорожный вокзал, автовокзалы, чтобы у нас ходили поезда, электрички, можно было людям спокойно добираться из пригородних, из, из ближайших сел, из городов других приезжать к нам. И, конечно же, школы и детские садики, чтобы возвращались детки в город, было где учиться, куда ходить в школы и в садик.